Витаю вас, шануни, талагляда, чейцы. Программа сегодня в студии. Что такое бесплатная юридическая помощь? Кто вправе ее предоставлять? Куда необходимо обращаться в случае задержания правоохранительными органами? Какие категории граждан могут воспользоваться помощью адвоката, услуги которого оказывает государство? Сколько раз можно воспользоваться услугами защитника за счет государства? Все эти ответы на наши вопросы сегодня в прямом эфире нашей программы. Адвокат для каждого. Тема сегодняшнего эфира. И уважаемые телезрители, я рада приветствовать гостей сегодняшней программы, которые пришли сегодня нам обо всем. Об этом рассказать. Итак, Игорь Курильчук, директор Донецкого областного центра по оказанию бесплатной вторичной правовой помощи. Добрый вечер. Добрый вечер. Ирина Богорская, адвокат. Здравствуйте. Здравствуйте. И Станислав Збаковский адвокат я вас приветствую но прежде чем начать наш разговор уважаемые телезрители уважаемые гости я скажу нашим телезрителям что каждый вторник в привычное время в 1930 именно сейчас когда вы смотрите нашу программу своих экранов вы знаете что мы работаем всегда в прямом эфире поэтому вы можете позвонить нам по номеру 312 5080 задать вас интересующий вас вопрос касательно нашей темы а мы начинаем нашу программу Итак, с первого дня нового года 2013 года в соответствии с законом с положениями, вступившего в силу закона Украины о бесплатной вторичной помощи, по всей стране начали работы, начали свою работу центры по предоставлению подобной услуги. Такой центр открылся и в Донецке. Давайте посмотрим сюжет наших коллег из региональной службы новостей наших журналистов, именно об этом, пожалуйста. В Україні триває впровадження системи державного правового захисту громадян, яка почала працювати ще з нового року. Минає п'ятий місяць, тож можна підбивати певні підсумки та робити висновки. Зокрема, за цей час вдалося виявити перші проблеми. Так в багатьох регіонах країни сторона захисту лишається майже безправною через свавілля правоохоронців. Затримання осіб іноді відбувається без складання протоколу про затримання, так як це передбачено п'ятою частиною 208 статті КПК. Бувають випадки, непоодинокі випадки, коли проводяться слідчі дії до прибуття призначеного адвоката, іноді змінюється місце перебування затриманого з метою ускладнення доступу до адвоката до нього. Крім того, часто трапляються випадки схиляння затриманих до відмови від державного захисника або несвоєчасне інформування співробітників центрів надання правової допомоги. Щодо останнього своєрідним рекордсменом тут виступає Донеччина. Адвокату, який має прибути до підзахисного впродовж двох годин, повідомили про затримання більш ніж через добу. Взагалі ж Донецька область є однією з найбільш проблемних. Тут ускладнення виникають з обох боків. Зокрема, адвокатів в обласному центрі наразі просто не вистачає. Ті ж, хто надає безкоштовні правові послуги в регіоні, не завжди ставляться до своїх обов'язків з належною відповідальністю. За словами директора координаційного центру з надання правової допомоги, адвокатів, які сумлінно виконують свою роботу, на Донеччині не більше 20. До інших же іноді навіть не можна дозвонитися. При цьому зацікавленість з боку адвокатів, в тому числі фінансова, існує. Виправити ситуацію зможуть лише восени. В вересні в країні стартуватиме черговий конкурсний відбір державних захисників. Цього разу планується насамперед. дать дорогу молодым специалистам, які зазвичай мають и відповідальніше ставлення до справи, и більш актуальні знання. Ну вот, после просмотренного сюжета, уважаемые гости, я думаю, что следует нашим телезрителям рассказать, что же такое бесплатная правовая помощь и в чем заключается ее суть. Игорь Геннадьевич, я предоставляю вам слово. вам. Значит, бесплатная вторичная правовая помощь – вид государственной гарантии, которая состоит из создания равных возможностей доступа для правосудия. Надо обратить внимание, что бесплатная правовая помощь делится на первичную и вторичную. Как директор центра я представляю вторичную правовую помощь. То есть это та помощь, которая оказывается адвокатами. В этом году определена определенная категория граждан, которая может получить данную помощь. Это лица, которым применено административное задержание, лица, которым применен административный арест, подозреваемые в совершении преступления, и лица, которые задержаны по подозрению в совершении преступления, и там, где обязательное участие защитника уголовно-процессуальным кодексом нашим новым, который вступил в ноябре 2000. 2012 года определена категория лиц и определены статьи 49-я и 52 -я статья, которая предусматривает те категории лиц, которым положен защитник. Всем остальным гражданам центр пока не оказывает помощь. Помощь это будет оказываться, вся помощь будет оказываться где-то с 2017 года. Все статьи статьи, которые предусмотрены законом о бесплатной правовой помощи, будут действовать поэтапно. В 2014 году начинают действовать 1, 2, 8, 12 статьи. Там определенный э, перечень лиц, которые смогут получить эту помощь и так далее. 15, 16, 17 год. Надо обратить внимание на, на то, что первичная помощь оказывается с 2011 года, с июня месяца 2011 года. Эту помощь можно, первичную помощь, это консультации, разъяснения, составление документов, жалоб различных заявлений документов непроцессуального характера можно получить, обратившись в районное управление юстиции, в органы исполнительной власти, в публичные общества, которые оказывают правовую помощь и так далее. То есть в настоящий момент центр не дает разъяснений и консультаций, чтобы было понятно, что Донецкий центр по оказанию бесплатной вторичной правовой помощи не имеет возможности оказывать гражданам нашим помощь в полном объеме, как бы они хотели это. Поэтому... Ну, Игорь Геннадьевич, спасибо вам за ответ, но я думаю, тогда давайте расскажем вот, как вам тогда можно обратиться, вообще вот о работе центра расскажем. Вот чем занимается ваш центр. Центр нам наш занимается в этом году по закону, обслуживает все правоохранительные органы, таможенные органы, прокуратуру, суды, оказывают помощь. Значит, каким образом он работает, разъясню? По телефону субъект задержания уведомляет Центр о том, что задержан гражданин такой-то, фамилия, имя, отчество, если они известны, адрес его проживания, возраст и так далее. Дает полные данные. Дежурный записывает журнал, вносит в базу нашу, набирает свободного адвоката по алгоритму действий, ищет свободного адвоката, согласовывает с адвокатом возможность выехать к задержанному лицу, и в течение часа адвокат должен прибыть. Есть такие случаи несвоевременного выезда, но это объективные причины. У нас есть города, где отсутствует вообще адвокат. То есть у нас много городов Донецкой области, где практически нет адвокатов, приходится ехать с Донецка, либо с другой ну, вот области. Например, вот эти Город Димитров один человек, ПГТ, Великая, Большая Новоселовка, Красный угу. два адвоката, трс два, Снежной, Снежной отсутствует адвокат, Угледар отсутствует, Володарская нет адвокатов. ПГТ Мангуш нет адвокатов. Старобешева один адвокат. Артемов два адвоката. То есть адвокаты эти принимают участие в делах, а в этот момент могут задержать человека. И выехать просто некуда. Два человека в городе Артемовске, допустим. Адвокат находится в судебном заседании либо при производстве следственных действий. В это время поступает звонок дежурному центру. Каким образом нам подскажите обеспечить прибытие адвоката в течение часа? Два адвоката, они находятся в судебном процессе либо в милиции выполняют какие-то следственные действия, представляют интересы задержанных лиц. Вот, вот почему накладки в работе и так далее. Ну, понятно. Спасибо вам за ответы. Я напоминаю нашим телезрителям, что вы можете позвонить нам по номеру 312 50 80, задать интересующий вас вопрос в нашем эфире. Мы работаем в прямом эфире, поэтому тема нашей программы – адвокат для каждого. Поэтому мы ждем ваших звонков. Ну, вот опыт развития развитых стран в сфере криминального права свидетельствует о том, что ни с одним задержанным человеком правоохранительные органы не имеют права проводить какие-то вот процессуальные действия да, без адвоката, как вы уже об этом сказали, Игорь Геннадьевич. То есть в Украине, по теперь вот, когда эта система была построена в Украине и вообще вот это то есть 2013 года. 1 этого? января 2013 года, действительно, угу. с вступлением иного уголовно-процессуального и закона бесплатной правовой помощи угу. именно там, где касается вторичной правовой помощи, потому что первичная у нас она уже достаточно давно работает, она с 2011 года работает с июня месяца, поэтому это у нас начало делать действовать с 1 января. Угу. Понятно. Ну, я думаю, еще нужно нашим телезрителям сказать, то есть напомнить, что вот какие категории граждан вот могут воспользоваться помощью адвоката, услуги которого оплачивает государство. Все-таки, думаю, разъяснить нужно. Значит это наши граждане должны знать в случае задержания они должны сказать что я хочу чтобы уведомили своевременно адвоката И все сами граждане не уведомляют центр постановлением кабинета министров 1363 предусмотрен порядок уведомления центров. Работники милиции несут за это ответственность. Дальше при рассмотрении дел суда будет проверяться, был ли защитник, была ли выдана доверенность. Доверенность поручения центров. Оно называется поручение, а вообще мы даем доверенность находится ли в деле это поручение и так далее. Работники милиции в случае неуведомления и обращения жалоб в прокуратуру и другие органы будут нести ответственность. Уже такие случаи есть привлечение к дисциплинарной ответственности работников милиции, поэтому каждому задержанному надо знать свои права и говорить, что вы уведомили в течение часа. То есть они должны понимать, с момента задержания, момент задержания, кстати, хорошо прописан в уголовно-новом процессуальном кодексе. Вышли вы в магазин, вас задержали, вы оказались в участке милиции, либо в служебном автомобиле милиции, можете фиксировать каким-то образом. С, ваши знакомые, свидетели зафиксировали, что вас задержали в это время. И если в течение часа не уведомили дежурного центра, дежурный центр не решил вопрос о направлении адвоката, то тут уже могут быть санкции. Ну, кстати, ответственность может понести и центр. В то этом есть не могут быть проблемы. Да, то есть человеку, да. которого задержали, может непосредственно позвонить как то своему родственнику, каким-то друзьям, и этот вот какие права будет у задержанного лица правильно? они предусмотрены 42 Статьей Уголовного процессуального mm -hmm. кодекса нашего нового, в обязательном порядке конфиденциальное общение и так далее. Место для конфиденциального общения должно быть выделено в органах внутренних дел. Определены помещения, где они общаются, определены, определены лица. Но обычно все, все, кто задерживает, они являются ответственными лицами, которые должны уведомить центр. Телефоны центра все знают. поэтому... Граждане сами напрямую к нам не обращаются, но в случае, если есть подозрение, что задержали человека и не уведомили центр, можно позвонить дежурному и сказать, что задержан там мой родственник, уведомили центр или не уведомили. То есть в этом случае дежурный проверит, перезвонит в орган внутренних дел, дежурному по ВВД области, и проверит, что задерживалось лицо, уведомили, направили адвоката и так далее. То есть проведет определенную работу. Но только в этом случае, если задержали, и есть сомнения, что уведомили. Просто звонить, получать разъяснение, консультации, дежурная часть не дает таких консультаций. Сотрудников, которые бы давали консультации, тоже в центре нет, отсутствуют такие сотрудники. Просто проверить, это обязанность, в принципе, каждого человека и право. А вот э, просто получать консультации дежурных не даст. Понятно. Ну а скажите еще вот э, вопрос касательно центра. Много ли вообще обращений поступало вот с января месяца? Значит, э, по значит, постановлению определений суда и обращений в общем числе где-то около 1300. 400 по задержаниям, около 400. Точно не буду цифру говорить, потому что на сегодняшний день их 380 там с чем-то. Это по подозрению совершения преступления, уведомления центров. И остальные это дела по назначению. Постановление следователя или определение судов о назначении защитника в органы внутренних дел, прокуратуры, суды, СБУ и так далее. Понятно, спасибо а, нашим телезрителям я напоминаю 312 50 80 телефон нашего прямого эфира, поэтому в течение а, этого часа мы с вами вы с нами, поэтому звоните, мы ждем ваших звонков. Ну, в нашей студии присутствуют а, вот адвокаты, которые оказывают тоже бесплатную э, помощь, да. А, вот давайте, собственно, мне хотелось бы узнать конкретно от вас, например, вот Ирина Владимировна и Станислав Сергеевич. Вот расскажите, каково вот стало работать после принятия нового, да, вот УПК, и вот что изменилось, какова нагрузка сейчас на вас? Ну, хочется прежде всего отметить, что э, с началом работы Центра по безоплатной правовой помощи э, население, которое не имеет возможности себе нанять защитника, адвоката в уголовном производстве, получило возможность. Э, быть защищенными от обвинения, и э, защищать, их защищают профессиональные юристы, адвокаты, которые прошли определенные конкурсы, определенный отбор. То есть э, в работе, участие в работе центра принимают только профессионалы, которые прошли определенные конкурсы. И этих конкурсов было, э, были около 3, 3 или 4 отбора. Э, то есть это было анонимное тестирование, было собеседование, когда каждого адвоката проверяли на предмет профессионализма и возможности оказывать правовую помощь. Также хочется отметить, что люди, которые обращаются и которым мы оказываем правовую помощь, ну, это население, которое находится за чертой бедности, и они абсолютно неграмотны юридически. Приходится, естественно, разъяснять какие-то положения закона и элементарные элементарные правила поведения сотрудниками милиции. Зачастую бывает такое, что действительно проблемы в работе центра существуют за счет того, что очень поздно уведомляют центр о том, что задержали человека, и мы прибываем уже на место, и оказывается, что человек просто уже был помещен в места лишения свободы, то есть это изолятор временного содержания, либо СИЗО, и мы уже не имеем возможности с ним пообщаться и оказать ему первую консультацию, объяснить его права и вообще выяснить ситуацию, которая сложилась в правоохранительных органах и как в дальнейшем действовать по ситуации и защищать человека. Ирина Владимировна, мы обязательно, я прошу прощения, что вас перебиваю, но мы обязательно продолжим, у нас звоночек в прямом эфире, поэтому давайте его послушаем. Добрый вечер, мы вас слушаем.